Берег Нанивы. Распустился цветом лес посреди зимы. Весна пришла, и цвет увидела она. Смотрела вчерашнюю серию? Конечно, смотрела. Слыхали? Одна из новеньких младшая сестра модели Аяса Читосе. Ух ты, я ее фанат! Уверен, она просто милашка. Ага, правда? Пошли поглядим. Какой класс? Второй. Но на переменах она обычно выходит в коридор. Чего? Заходите познакомиться с Аясой Чихаей из класса 1-2. Аяса Чихая? Давайте организуем клуб Каруты. Клуб Каруты? Простите? Это... Раз, два, три, четыре. Чего? Спортивные штаны? Ты на пояс посмотри. Аяса! Ты только посмотри на себя! Совсем стыд потеряла! Что? Сами же сказали, что в юбке мне этого делать нельзя. Вот и снимай ее, коль спортивную форму надела. И вообще, на доску разрешено вешать только одно объявление. Да не здесь снимай! Точно, все говорили, какая она милая. Но все идет прахом, стоит ей открыть рот. Пропадает красота. Яркая Чихая. Первая строфа. Цветок распускается. Никто так и не пришел. Чи? Да забудь ты об этих картах. Давай снова к нам. Разве не жалко бросать после городских-то соревнований? Карута — это карточная игра? Неа. Я пошла в клуб легкой атлетики, чтобы с ребятами познакомиться. Познакомиться? И как тебя понимать? Слушай, нам нужно на тренировку. Или старшие снова нас отругают. Чи до скорого. Подожди меня! Ну же, скорее! Прости! Тут парень такой страшный. Здорово, наверное, когда у тебя есть товарищи. Я думала, что в старшей школе смогу найти других игроков и посвятить себя Каруте. В этом ты настоящая королева Аясы! Тогда я так любила Каруту. Про тебя, говорят, пропадает красота, потому что ты вечно вешаешь нос. Чихая. Тайчи! Шикарно! Никогда бы не подумала, что ты тоже пойдешь в эту школу. Слышала, что ты хотел пойти в ту странную академию, в которую можно доехать бесплатно. И еще 3 года мотаться по 1,5 часа в одну сторону? Это жестоко. Меня куда больше удивляет, что ты смогла поступить в приличную школу. Тайчи, а ты подрос. Но мы почти одного роста! Не задавайся! Я еще подрасту! Я тоже еще не выросла. Куда тебя выше-то? Тайчи! Чего?
Тайчи! Тайчи, Тайчи, Тайчи! Да чё на тебя нашло? Чихая, наверное, с парнями у тебя не очень. Чихая! А? Слушай... Погоди секунду. Да, слушаю. Сейчас? На станции? Не, еще нет. Ждешь на Бубай-Гаваре? Ладно, ладно. Пока. Девушка? У тебя девушка? А что не так? Вот как? Вон оно что. Чего? Ты шокирована? А? Ну, она сама предложила мне встречаться. Да я и не особо к ней привязался. Может, Арата нашел для себя что-то важнее Каруты? А? Ты о чем? Тайчи? Ты общалась с Аратой? Нет. Даже открытки на Новый год не получила. И в прошлогоднем национальном первенстве он не участвовал. Я была в команде по легкой атлетике в средней школе, поэтому мне никогда не доводилось попасть на турнир Омиджингу. Да ну эту легкую атлетику. А? В старшей школе я хочу заняться кое-чем поинтересней. Карута была лишь хобби. Не будешь играть? Мы же с тобой в одной школе. В средней я по большей части в футбол резался. Не вечно же в Каруту играть. Меня больше никто не помнит. Эти стихи о том, как уходят старые друзья. Пока мы играем, мы всегда будем вместе! Обязательно! Чи, скорей! Подождите! Три года назад в Токио, прежде чем я нашла свою страсть. Эй, как прошло выступление твоей сестренки? И ее фотка будет в завтрашней газете? Правда? Невероятно! Я должна это увидеть. У Чихая очень красивая сестренка. Да? Ты тоже так думаешь? Конечно, она полная твоя противоположность. Ах ты дрянь! До моей реакции тебе еще расти и расти. Про рост не забудь. Чего, проблемы, Чихая? О! О, прости. Этот переведенный совсем ни с кем не общается. Правда? Похоже, у него нет друзей. Вам лучше держаться от него подальше. Слышал, он жует жуков. Что, серьезно? Кто-то из 2 класса видел. И носки у него дырявые. Не нужен он в нашем классе. Эй, Чи! О, посмотри, мы тут набросали словарик по его диалекту Фукуи. Но в последнее время он не разговорчив. Нечего писать. Жадина он. Знаю. И вот на днях... Если бы я была на его месте, я бы не стала разговаривать с людьми, которые ведут заметки только чтобы поиздеваться. Мы этого не хотели. Правда? О, правда? Простите? Нет, ничего, ничего. Да? Эй, ты забыл список адресов? Тебе понадобится? Я запомнил. Запомнил? Это твой первый день. Эй, подожди, у тебя 200 остановок. Не ошибись! 2-я зона, 5-й район. Фудживара и 5 через улицу. Асава, Фуджимия, Ямамото. Учияма отменил подписку.
Кооператив Йокота. 101, 103, 203, 204. Далее Аяса. Доброе утро. Спасибо. Сестрица! Сестрица! Ты на главной, вставай! Гляди! Твоя фотография! Вот здесь! Жалкое примечание. Ты чего? Молодец! Ты даже прошла в финал! Можно я возьму эту фотку? Делай, что хочешь. Наверное, у этой мисс Японии формы что надо. Всегда у тебя что на уме, то и на языке. Чи, я читала газету. Молодец у тебя, сестренка. Просто умница. Ух ты, правда в газету попала? Такая красивая сестричка. Ух ты! А вы правда похожи, только все равно ты больше на мальчишку смахиваешь. Доброе утро. Садитесь. Все уже заполучили листочек «Учим сотню японских поэтов» стикерами? Если вы запомните их всех, то точно сдадите тест. У нас будут ученики, которые выучат свои стихи, чтобы принять участие в турнире по каруте. Чихая, а ты сколько запомнила? Где-то около половины. Да-да, ты учишься лучше меня. Машима, ты уже всех запомнил? Как быстро! У тебя все получится. Ладно, тишина. Вообще-то, Машима не единственный в классе, кто запомнил все 100 стихов. Второй? Ватая! Ничего себе! Ватая сдал тест вчера после школы. Он вспомнил все 100 стихов с первой попытки. Аплодисменты! Удивительно! Правда, с первой? Будешь участвовать в турнире в следующем месяце? Это... да. Доброе утро! Разносчик газет! Вспомнила! Ты нам сегодня с утра газету принес! Здорово же! Разносчик газет? В начальной школе ведь не подрабатывают? Ватая, это правда? Время от времени я помогаю, когда меня просят. Наверное, он бедный. Он же в одних трусах каждый день ходит в школу. Эй, Тайчи, правда же он молодец? Газеты вон разносит. Ладно, успокоились. Ребята, давайте постараемся запомнить все 100 стихов. Ватая! Пока, Машима. Давай! Ну, я... Ой, прости, испачкал твои единственные трусы. Тайчи! Завтра нечего надеть? Можешь взять мамину юбочку. Не думала, что ты такой противный. Ну почему ты постоянно на его стороне? Завтра все устроят тебе бойкот. И ладно. И я тоже. Я серьезно. Говорю же, ну и ладно. Только потом не надо ко мне в слезах прибегать. Я тебе припомню. Ух ты, тут все разваливается. Прости. Всегда говорю первое, что приходит в голову. Потому меня сегодня с утра сестра ударила. Можешь говорить. Я не буду записывать.
Холодрыга. Почему? Почему ты так ждала сегодняшнюю газету? Заговорил. Моя сестричка участвовала в конкурсе красоты, и я просто не могла дождаться статьи. Смотри, вот здесь моя сестричка на заднем плане. Ух ты, здорово! Правда красивая, правда классная. Я мечтаю, чтобы сестричка стала лучшей моделью Японии. Но это ведь и мечтой не назовешь. Мечта должна быть своя собственная. Не забирай чужую. Это будет нечестно по отношению к твоей сестре. Что? А у тебя есть мечта, ватая? Твоя собственная. А? Это же 100 поэтов. Ты знаешь, как играть? Ну, в нашей школе каждый год турнир по карате проходит. О нем еще учительница говорила. Давай сыграем! Что? Погоди! Сыграем, конечно, но кто читать будет? У меня для этого есть запись. Что? Почему он так волнуется? Какие там правила? Выкладываешь 25 карточек в 3 ряда. Когда читается первая строфа стихотворения, ты хватаешь карточку со второй. Я запомнила лишь 50 стихов. Ну, это же простая игра. Что за странный взгляд? Ну, начнем. Ага. Буря! Ой! Пламенем охватит реку Тацута! Еще одна карта воткнулась. Дожить смогу ли я, чтобы увидеть день, когда... Что происходит? Так вот как играют в каруту. Как быстро! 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 Схожу с ума! Просто схожу с ума! Я должна хотя бы одну карту взять. О! Я знаю первую строфу той карты. Воды бурные рассекают скалы острые. Одна карточка. Только одна. Я должна ее взять. Воды! Бурные рассекают скалы острые. Получилось! Я взяла одну карточку! Хоть одну карточку, но я таки отбила у ваты! Спасибо тебе большое. Что с тобой такое? Ты просто непобедим! Но ты же смогла взять карту. Только одну же! Но мне было очень весело. В Фукуи все играли в каруту. А в Токио все наоборот. Обычно я играю сам с собой. Сам собой? Слушая запись? Карута в других странах не очень популярна. Ну, это не простая игра. Но это значит, что стать лучшим игроком в Японии значит стать чемпионом мира. Чемпионом мира? Стать мастером каруты. Моя мечта. Мастером
Мечта. Чихая хорошее имя. А? Посмотри, это твоя карточка. Первая строфа этой карточки начинается с яркая Чихая. Эту карточку ты можешь взять, когда слышишь свое имя, потому я запомнил ее как твою. Именно так я ее вижу. Я дома. Арата, это твоя подруга? Или любимая девушка? Мама, Девушка, не хотите сладкой картошечки? Нет. Яркая и бурная. Поразила ты богов. Какой же он быстрый. Мечта. Реки Тасута. Алая вода. Когда я впервые сыграла с Аратой, я не только больше узнала про игру. Я открыла для себя его страсть. продолжение следует. Перевод на русский Chainsaws, Шум и Зеррок. Текст читали Ника Ленина и Анкорд. Видео предназначено для бесплатного домашнего ознакомительного просмотра с сайта nedap.com. Релиз не для продажи. な心変わってゆくなんて思いもしなかった